Здравствуйте, уважаемые представители производителя компьютерных корпусов NZXT. Я хочу вам предложить выпустить компьютерный корпус для сборки в нем компьютеров на основе материнских плат Micro-ATX. Данный компьютерный корпус должен обладать удобной ручкой для переноски компьютера. Вес корпуса должен составлять 5 килограмм. Толщина металла должна составлять 0,6 мм. Корпус должен обладать закрытым блоком питания, 4 комплектными вентиляторами диаметром 140 мм каждый, среди которых 2 на вдув холодного воздуха в корпус, расположенные на передней панели корпуса, 2 на верхней панели корпуса и 1 на тыловой части. Корпус должен выпускаться в двух цветах. Это белый и темно-зеленый. Почему темно-зеленый, а не всем привычный черный? Потому что я считаю, что нужно привнести что-то новое в мир компьютерных корпусов. Нужно что-то новое создать для рынка. Хочу заметить, что каркас корпуса должен быть выполнен полностью из металла. Фронтальная панель корпуса должна быть выполнена из закаленного стекла темно-зеленого цвета. В случае, если это темно-зеленая версия, и из белого стекла, в случае, если это белая версия. Также корпус должен обладать удобной системой прокладки кабелей на задней стенке. В нем должен быть грамотно продуман кабель-менеджмент. Также корпус должен поддерживать установку 3 накопителей форм-фактора 2,5 дюйма и 2 накопителей форм-фактора 3,5 дюйма. Максимальная длина блока питания должна составлять 190 мм. Максимальная высота процессорного кулера должна составлять 178 мм. Хочу заметить, что панель I/O должна быть расположена непосредственно перед глазами пользователя. Не нужно размещать ее на верхней части корпуса. Это очень неудобно. Комплектные корпусные вентиляторы должны обладать синей подсветкой. Что касается разъемов на передней панели корпуса, то он должен обладать 4 портами USB 3.2 Type-A, также разъемом для подключения наушников 3,5 мм, разъемом для подключения микрофона 3,5 мм. Помимо этого, должна поддерживаться регулировка скорости вращения корпусных вентиляторов. Вентиляторы должны подключаться к системе посредством разъема Molex. Да, я знаю, это дешево, но Molex это наиболее универсальный разъем. Помимо этого, корпус должен обладать встроенным картридером SD и microSD карт. Я считаю, что это очень удобно. Особенно для тех людей, которые занимаются видеомонтажом. Картридер должен работать через интерфейс USB 3 версии. Сейчас же на рынке возникла такая ситуация, что корпусы с встроенными картридерами работают через интерфейс USB 2, что я считаю уже должно уходить в прошлое. Пора переходить на USB 3 с точки зрения скорости работы картридеров.